Життя непростим, воно ще простіше, ніж ми гадаємо. Тільки не завжди ми знаємо, як прийняти просте та водночас ефективне рішення. Щастя, любов, гармонія, статус та гроші все в наших руках. Кожного дня ми маємо на це тисячі можливостей, і сьогодні також. Давайте разом зробимо наше життя простішим, кращим та щасливішим. Це програма Ірини Шевченко. Життя ще простіше. Тебе уже час звоню. Почему ты не берешь свой телефон? Так что происходит? Где ты? Я был у входа. Только что уехал. Я не могу это сделать. О, Господи. Сюда не приедет. О, Господи! Какого черта я делаю? Едем обратно. Здесь одностороннее. Надо объезжать квартал. Пока мы будем объезжать квартал, она уедет. За нами никого, разворачивайся. Кажется, это они. Останови. Останови. Кэрри! Кэрри. Я запаниковал, но теперь я готов. О, Боже. Ты сбежал. Я знала, что ты так поступишь. Я знала. Кэрри, прости меня. Ты меня унизил. Извини. Извини, Кэрри. Кэрри, подожди. Извини. Нет. Кэрри. Не подходи. Як зазвичай виховують хлопчиків. Ти маєш бути сильним. Хлопчики не плачуть. Хлопчики нічого не бояться. Взагалі, то хибна думка, що виховання хлопчиків має бути суворим. Давай, давай, садись. Я ж поки не а, а ти чому не Тому що я худію. Мам, ти не худоєш, а ти економиш. Я буду. я буду через 2-3 минути, щоб тарілка була пуста. Алло! «Да я заплачу вам, скажімо, ну копирка. Страхи та дитячі образи у такому випадку ховаються у підсвідомості і заважають спокійно жити вже дорослому чоловікові. Ніби й хочу поговорити, прояснити щось, але не чоловіча ця справа. Ніби хочу сказати щось тепле, приємне і по-справжньому відверте. Але ж ні, я маю бути чоловіком. Так влаштовані ми дещо по різному. Чоловікам більш властива дія, активність та стратегія. Але це не значить, що нормальний чоловік не відчуває емоцій, не знає страху і не підвласний сумнівам. Тільки на жаль, зазвичай звичай більшість людей сучасності ховає ці прості речі за образом все нормальним. Yeah! А насправді живучи в сумнівах і підозрах, боячись почуттів, боячись стосунків, боячись відповідальності, так, на всяк випадок. Просто ніхто не сказав хлопчикові давно ще в дитинстві, навіть якщо ти боїшся, все буде добре. Бо я Насколько человек страхи? Насколько тебе взагали сумешние речи? И че нормально человеку, ведь чего вы боитесь Нам всем нормально чего-то бояться. Страх ⁇ это инстинкт самосохранения. И здоровый страх, понимаете, это вопрос в том, что когда приходит человек, и говорит, давайте помогите мне избавиться от страха. Я говорю, ну я не буду этого делать, на самом деле вы от него не избавитесь. Как можно выдрать эмоцию? А вот как научиться с этим страхом встречаться? И есть действительно страх здоровенький, и он должен быть, потому что если вы сидите на скамеечке в парке, и на вас бежит маньяк с ножом, то реально вам страшно, и это нормально, и вы разворачиваетесь, убегаете, спасаете себя. Но есть другой страх. И очень часто это такой страх страха, надуманный, из прошлого, подтянутый. То есть мне вот здесь еще страшно в животе. Потом он поднимается сюда. Мне еще больше страшно. Когда он поднимается в голову, происходит такой бу. Пришел еще один страх. И начинается. Мужчины страх могут не признавать, потому что у них есть такая фантазия, это культурально было привито: что если ты плачешь, если ты боишься, ты не мужчина. И поэтому мужчины очень долго держат себя в руках и говорят, мне не страшно, мне не страшно, мне не страшно. И, а если вдруг мне я чувствую страх, но я не говорю об этом или не признаю его в себе, но тогда я начинаю делать какие-то вещи, ну как бы издалека, чтобы решить и не быть в контакте с этим страхом. Я выбираю бояться, потому что когда я что-то делаю, мне еще страшнее. Ну окей, с этим можно работать. И властный страх нам как раз показываю, с чем самым можем работать. так? Да, и ну, на самом деле мы все боимся, только мы можем с этим встречаться и понимать, а что сейчас со мной? Да, вот я сейчас сижу, мне страшно. Приходит ко мне клиент, говорит, мне все страшно. Я ему говорю о том, что ну, посмотри по сторонам, что конкретно тебя здесь и теперь пугает в моем пространстве, да, в этом кабинете, где ты находишься. Человек садится и говорит, ничего. Я говорю, что с твоим страхом? Он снижается. И это говорит о том, что наши эмоции очень часто поднимаются на наши мысли, которые мы не отслеживаем. Мы становимся мыслью. Боимся, сами все что придумываем, и иногда доводим себя до панических состояний. Чем больше мне страшно, тем больше я управляю. И я так боюсь, чтобы мной управляли, что я не позволю быть в себе в близких отношениях, подчиняться мужчинам или женщинам, потому что я очень боюсь, чтобы мной управляли. Но дело не в этом, дело в страхе. Мне кажется, что это чисто мужские страхи. Вроде и все ничего, и я девушку свою люблю давно. Вот правда, все у нас по любви. С третьего курса мы знакомы, и встречаемся 6 лет, и пора уже и пожениться. Я так думаю, что лучше мне жены не найти, и я в ней уверен. Эта мать моим детям будет хорошая, и характер у нее супер. Семьи наши знакомы давно, а когда семьи могут договориться, тогда и все можно порешать. Тесть меня уважает, помогает в делах. Вопрос решен, мы женимся. Она счастлива, и я рад. До свадьбы осталось очень мало. И тут начинаются у меня метания. Я уже представляю, как моя любимая с каждым днем превращается в тетку в старом спортивном костюме. Как она пилит меня. Давай ехать в караван или на барабан, выбирать шкафчик для полотенец или еще что-то там пишет мне сообщения такие «Купи туалетную бумагу или три вида печенья, колготы или прокладки». Милые прекрасные девушки, чего вы после свадьбы все превращаетесь в истеричек толстых? Чего после свадьбы вы используете нас? Все наше время, все наши деньги, и у нас нет права даже шаг в сторону без вас сделать. У меня на всякий случай скажу, было хорошее детство – нет ненависти к женщинам. Но я не знаю пару ни одну, где бы жена мужем была довольна. Что до страху в чему мы иногда действительно боимся быть у стосунках? Если говорить изначально об отношениях, да, иногда возникает страх. Есть люди, которые более открыты и готовы идти в отношения, а есть люди, у которых были не очень удачный опыт, и им просто страшно ну, быть в отношениях, а очень хочется. И что происходит? Когда я начинаю влюбляться, или мужчина, или женщина, неважно, да, поднимается страх того, что у меня есть опыт, что когда я чувствовал подобные эмоции, мне стало больно. Он начинает делать все, чтобы другой партнер либо ушел, ну, как бы подтвердил его опасения. Потому что это ответственность, потому что страх ответственности это вообще колоссальный. Вот это хочу сюда, хочу туда, хочу пойти, этим займусь. А когда ты сталкиваешься с тем, что ты это все заземляешь и начинаешь делать, ты понимаешь, ого, а я вот здесь ответственность возьму, и вот здесь ответственность возьму. И может возникнуть страшок. И поэтому я выбираю ничего не делать. И если это осознанно, это окей, ну, я уважаю твой выбор, ты осознанно выбираешь не делать. А зачастую мы просто отстраняемся и. І навіть не це что ми ходимо от від відповідальності. Я зустрічала таку думку, що чоловіки, якщо вже ми про чоловіків у цій програмі говоримо, а можуть роками жити спокійно у громадянських шлюбах у таких більш-менш вільних стосунках. Але якщо мова про офіційний шлюб, про офіційне весілля і про початку у документі, це вже якось дуже лякає. читала давно еще о том, что было проведено исследование, что вроде бы процентов 70 мужчин, которых опрашивали на свадьбе, они хотели сбежать. И не потому, что они не любили своих жен. Что-то происходило такое, то есть страх поднимался. Но понимаете, как тут еще есть классная штука такая, как страх неизвестности. Чтобы снизить уровень страха, да, неизвестности, мы начинаем контролировать будущее, начинаем предсказывать его. Ого! А вдруг? Я посмотрел передачу, посмотрел кино, увидел своих друзей, нифига себе, ничего ж хорошего нет, а вдруг она станет толстой, будет спать в бегудях и в шерстяных носках, и в пижаме с начесом. Отсюда возникает очень такая неприятная штука, как обесценивание. Потому что когда я одеваю в своих фантазиях свою женщину в бегуди и накидываю ей килограмм сразу 30-40 веса, то есть я пытаюсь ее обесценивать, чтобы не чувствовать. У некоторых есть фантазия, что если я женюсь, то моя жизнь закончилась. Сколько раз я была на девичниках, когда говорит, ну все, девочки, сидим в последний раз. А что в последний раз? А причем это с мужем ты не можешь это позволить? И мужчины то же самое, мы выбираем. Если я выбираю быть под каблучником сидеть, и чтобы моя жена меня загоняла, я буду это иметь. Если я выбираю здорового партнера, который, у которого есть тоже свое пространство, и мы можем договариваться и ходить вместе, и ходить по отдельности, и окей, у вас будет другая семья. Тож того ви вибереті, то і буде. О чому договоритесь, да то і получите. Мені здається, що у нашого героя такі генералізовані негативні судження взагалі про жінок. Взагалі немає претензій, ефемерні уявлення про те, що всі жінки якимись стають такими страшними і небезпечними після одруження. у меня ощущения двоякие. С одной стороны, очень хочется поддержать этого мужчину. Ну и вообще любой человек, когда обесценивает другого, он обесценивает себя. Для меня это такой очень жесткий перескок. Все хорошо, любовь, 6 лет встречаемся. А почему 6 лет встречаемся? А почему раньше? Но люди могут встречаться какое-то время, если у них есть причины на то, чтобы не жить вместе, и то, если люди готовы встретиться с этим страхом и готовы что-то делать для того, чтобы соединить судьбу, то не обязательно много лет встречаться, чтобы все настолько хорошо, что сидишь и думаешь, вау, классно. А потом такое бабах. Почему вы все? Ну, это очень эмоционально, просто на самом деле очень эмоциональное заявление о том, что все женщины становятся в спортивных костюмах толстые. То есть нужно, понятно, нужно обесценить всех, чтобы вообще не оставить себе шанса на ком-то жениться. То есть все одинаковые потом все сосут деньги, отбирают время. Может, это перед всем питанием все-таки до него, чему такие сформулировались образцы? Ну, либо можно посмотреть, что женщины разные, и многое зависит от мужчина. Иногда то, что хочет мужчина, то женщина иногда этого не может дать, ну, в силу каких-то своих особенностей. Но иногда то, что хочет женщина, ей мужчина тоже не готов дать что он просто, может быть, не умеет или не хочет. Даже если на сказать купить туалетную бумагу и прокладки, что здесь такого, мы что, падаем в обморок или это? Здесь вопрос на самом-то деле не в том, что все одинаковые в бигудях, костюмах и толстых. Да, я согласна, еще когда мужчина смотрит на маму женщину, на маму своей избранницы, он может получить вторую тещу себе в жены. Удовлетворяйте свои потребности, будьте в отношениях, уважайте свою, уважайте, понимаете? У меня такое возникает ощущение, что, ну, если так вот ярлык склеит так на всех женщин, то у меня возникает вопрос, а вы цените вообще женщину? Вы видите в ней что-то другое? Или после свадьбы такое ощущение, что мы как оборот не превращаемся в 150 килограмм веса? То есть мы с вами перед передачей специально похудели, чтобы ну, развеять фантазии, наверное. Ну, так выйдешь на улицу, все 150 и в спортивных костюмах, и все с Барабашова с сумками идут. есть такая действительно тенденция, что женщина а, на момент спокуси, она такая она такая интересная. А после официального шлюбу, якась вона она уже иначе, она иначе до себя относится, она не так стержит за собой, она стільки определяет себе часу. Це, Когда я собираюсь сделать какой-то очень глобальный выбор для себя, что-то выбрать и что-то решить, я начинаю это все обесценивать, чтобы не делать этого. И может быть тут даже и не про женщину. Шесть лет присматриваться, а потом в конце концов перед свадьбой еще и все взять, так и так. печать в паспорте я останавливаю только в голове. Если мужчина и женщина не хотят жить вместе, они ну, им ничего не помешает пойти а опять-таки, ну это, ж волокита, это же волокита, это же сколько нужно трудностей преодолеть. Пойти потом в ЗАГС, написать заявление, подать документы, отпустить в отношениях, разорвать отношения. Причем еще признать, что это твой выбор, и ты ответственен за него. Почему боимся делать выборы? Потому что если делаю выбор я, я беру за это ответственность. И тогда с кого мне спрашивать? Так она же бегудее дела. И... Задолбала со своим Барабашова. А также это я сделал выбор. Женился. Ага, это ответственность. Как встречаться с этим? А когда дети идут? Очень грустно по поводу даже печати в паспорте. Она не держит. Но есть такие мужчины. Я влюбился. Хорошо. Вот у меня есть женщина. Замечательная женщина. Ну-ну-ну. Классно, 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 классно. Все хорошо. Давай. Ребенка. Очень хочу тебя, ребенка. Очень хочу тебя, ребенка. Ребенок рождается. Он такой... И тут начинаются пеленки, памперсы, туалетная бумага. И он такой, о, не, я не готов, я не готов. О, побежал, другая. Ой, красавица, умница, боже, я в тебя влюбился, а ты лучше, чем та. Там одни проблемы, там же просят памперсы. А здесь и секс, и романтика, как тебе? А я тебя беременна. Ой, хорошо, я тебя люблю, но у нас будет все совсем по-другому. О, порождается ребенок, те же памперсы, те же туалетная бумага. Чух, я пошел. И, к сожалению, есть такие. И вот это вот, ну, а у женщины проявляется по-другому. Вот я буду что-то делать, что-то делать. Ага, вот у меня, я там вышиваю. Ой, не получается вышивать. Ну, хрен с ним, я тогда пойду там погуляю. Ой, а вот тут полеплю, а вот тут вот это. Потому что, когда мы сталкиваемся с препятствиями, это вызывает страх. И страхи, на самом-то деле, это наши внутренние ограничения. И на самом деле обесценивание очень классный инструмент, который спасает в отношениях. Расходятся два партнера, да? И чтобы сказать, да, мне грустно отпускать тебя, да, и у нас было очень много и радостного, и хорошего, и плохого, но мы расходимся, и это больно. Знаешь что, дорогая, ты не готовишь. И вообще я забыл, когда ты последний раз меня любила. И я забыл, когда последний раз у нас был секс. И ты не захотела идти на день рождения к моей бабушке. А, а бабушка для меня ценна. А еще ты когда-то сказала, а еще ты перестала мне звонить, а еще ты пошла набухалась с подружкой. И вообще ты полное дерьмо. И это потому что, не потому что ну, мужчина там плохой, он обесценивает, чтобы не чувствовать этот разрыв. Потому что, и поэтому вот этот страх, ага, если мы сойдемся, если разводиться, так потихонечку ушел и ничего. А также придется еще раз встретиться, еще раз встретиться и встретиться в зале суда. Это не очень приятная процедура. Тогда ты не только остаешься один на один со своим партнером, тогда еще есть свидетели того, что ты дерьмо. Что ты бросаешь жену с тремя плачущими детьми, к примеру. Ты разрываешь пищать в паспорте какой то стереотип. Пищать в паспорте любви не прибавляет. Ну, короче, такие даже девочки прием, Такие заготовтые себе а, тексты, чтобы проще, было завязать с партнером. Но ну, здесь другой вопрос. Вопрос того, что когда ты даешь, и ты говоришь, я готова быть с тобой, на, бери. А тут придется открывать сердце и любить. И тоже что-то давать. А дать мне нечего. Ну, я что-то могу дать. Ну а глубже больше там, взять ответственность, пойти там денег заработать, чтобы поддержать женщину. Потому что если ты хочешь семью, ну, это мое мнение, мнение многих психологов, что мужчина, да, он хозяин, женщина занимается женским делом. И тебе ты отдаешь все, что у тебя есть. Ну и то, что от, все отдаешь, ты поддерживаешь партнера, а тебе потом говорят, а этого мало. И мне все равно мало, и мне все равно мало. И, это не потому, что мы плохие, или там мужчина, или женщина, это потому, что ты не накормишь если там страшно, если там не умеешь любить и принимать то, что тебе говорят, и не умеешь ценить, главное ценить, то ты будешь вот так вот макать, говорит, мне мало, ты все равно не так это делаешь. Тут ты здесь ошиблась или ошибся. Еще скажем вам, хочешь остыть? Конечно, хочется пожелать ей счастья. Дело все в том, что отношения – это такая штука сложная, в которой нужно пахать и говорить. И говорить о своих страхах. И говорить о том, что ты знаешь, если ты будешь ну, ходить в спортивном костюме в бигудях, ну, я не буду видеть женщину. Я как мужчина готов тебя вот в этом поддержать. И если это происходит, поднимается вот это вот обесценивание, страх того, что у нас не будет отношений, или ты будешь какая-то не такая, как я на тебе женился, или после свадьбы я проснусь с бабой Ягой. На самом деле это вопросы очень глубоко к... працювати, Тут треба розбиратися не смотреть на женщину, какой вона станет, а чому я її рисую. Зачем мені все это. Всі жінки однакові дружина мого друга увесь вечір клала мені руки на коліна, що вона від мене хоче і як після цього взагалі одружитися. Руслан Харків Я вас хочу поздравить, вы замечательный, как красивый мужчина, и почему вот этого страдаете, один вопрос. Вам положили руки на колени, но присвойте это себе. С другой стороны, просто тема измены она достаточно широкая, и нельзя сказать конкретно, ну как бы вот истинную причину, почему изменяет. Причин много. Не удовлетворяет партнер. Ну, если не доверяет, хорошо, разворачивайся, уходи. Ну, уходить страшно, зачем менять? Ну, если можно что-то там делать, там, на стороне и жить. Мне нужно иметь очень много партнеров, когда я чувствую и повышаю свою самооценку. Ну, это тоже иллюзия. Все женщины изменяют или не все? Можно точно говорить, все мужчины тоже изменяют. И если говорить о стереотипах, о том, что ни один мужчина не переступит через голую женщину. Вы просто ну, разберитесь, вам это нравится или не нравится, когда женщины руки кладут на колени. Ну, если, может быть, ее муж это устраивает, может, они как-то там хотят с вами тоже подружиться. Это есть хорошая мне когда-то мой знакомый сказал, что э -э -э, жена моего друга для меня не женщина. Но если она очень красивая, он мне не друг. Поэтому это есть еще один стереотип. К какому вы ближе? Я підозрюю, что дружина меня зраджує. Сказав, я где знаю, Вона спакувала она Як з Как с ними говорить? Микола, 29 лет. Ну, о страхах можно по разному говорить. Можно сказать, дорогая, ты знаешь, я очень боюсь, мне страшно тебя потерять, я очень тебя люблю и вот у меня есть фантазия, да, Или, ну какое-то предположение, что вот ты там приходишь поздно, ты переписываешься с кем-то в туалете, закрывшись два часа, говоришь, что там моешься, зубы чистишь. Ну какие-то есть факты, да, и мы на это вешаем свои представления. А когда приходит домой жена, а ей говорят о том, что ты редкая Б Г Д Е изменяешь мне и вообще, что это за поведение, ты потаскуха или что-нибудь недостойное, то да, женщина может собрать вещи и уйти. Как с ними говорить, да, а как вы говорите? Моя дівчина мене покинула, сказала, що я занадто жорсткий і доброго слова від мене не почути. А хіба не правда, що чоловіки влаштовані інакше, діють, а не говорять. Микита, Харків. 50 на 50, відповідальність з сутова і сказати, хто прав, то він чорна що він сказав, ну хочу сказати о жорсткості мужчин. Мужчини дійсно іноді якщо попадають в таку защиту, як я мужик, і я краще знаю, і я тебе люблю, дура. Сядь. Пожрем вместе. Что ты тут сопли распустила? Да, это их мужское, да, они прямо линейные и... Но если ты хочешь жить с партнером в отношениях, можешь спросить у себя, да, может, действительно я, я черствый, может быть, действительно моей партнерше больно, да, она все-таки женщина. То есть, ну, у меня есть такая фантазия, когда приходит мужчина и говорит, да, вот я слышу от мужчины, я мужик. А я говорю, а я женщина. Она женщина, а женщине нужен мужчина, а вот мужику нужна баба. Дело все в том, что насколько я жестко ставлю и забираю у другого ну, его свободу. Ну, доброго слова, да, но очень хочется, если ты приготовил вот котлеты, сказать, вот какие у тебя вкусные котлеты, а не съесть, сожрать и сказать, соли мало. Или спасибо, наелся и пошел. И она такая с котлетами. Власне, я боюся цієї жінки, чи себе у цих стосунках, чи потягну. А чому ні? Якщо мене дійсно люблять життя ще простіше. Ми чекаємо на ваші історії. не прощання. Ми дорослі, мудрі та досвідчені люди. Але ж, хоч раз у житті, кожен з нас потрапляє у несподівану та складну ситуацію. ви випісувалась, багато людей на вулиці було що мати всім права. Навже, я узнала, что мой муж занимается Это Часто же одінна семья. Я считаю, что каждая семья должна ж не залишайтеся з проблемою вічна на річ. Запитайте у нас, бо кожна людина народжена бути щасливою. Ірина Шевченко, життя ще простіше.